Місто льод тронувся. Да. За цей будинок і за тих людей, які проживають далі, просто трошки призабули. Да? Трошки призабули. Але, але за цей будинок не забули люди, які називаються бомжи, наркомани, алкоголіки, які облюбували ці поверхи. Вони там, у них там спальні, там у них кухні, там все в них було, вони там себе гарно почували. Да, так, це на смітник, на громадський туалет і пожари були тут декілька разів. Потрібно, звичайно, в міському бюджеті на, на демонтаж цієї будівлі не було коштів. Це десь приблизно потрібно було чи полтора, чи біля двох мільйонів гривень, але цих коштів не було. Тому на цей будинок махнули рукою і ніхто не займався. Потрібно знайти інвестора, який би. Погодився провести демонтаж цієї будівлі, ми довго займалися цим питанням. Якщо Бог дасть, ми завтра приступаємо вже до роботи, я привезу забори. На наступній неділі, ідеї, вже з понеділка на вторник, якщо нам підключають временну електроенергію. Срок демонтажна оцінюється десь в районі місяць-півтора. Це продажу повністю Під продажу повністю. Да. У нас от семиэтажного дома начинается и там завершается на 8 этажей. Доминант на углом – это 9 этажей. Два подъезда, 60-70 квартир. Вот третий этаж, угловая моя. Я 40 лет здесь прожил. Жена и сын инвалид. А новая квартира где в каком На Хорошая квартира, слов нет, но ну, душа не лежит. Привычка, понимаешь? Mm -hmm. Люди все свои. Тяжело. Очень тяжело. Перенесли мы, конечно, это, не дай бог. Это. Десятый час вечера, все люди дома, и вдруг такой взрыв. Я работал, служил в танковых войсках, я стрелял с танка не один раз. Никакое сравнение по, по взрыву, по шуму. Рамы все во двор посыпались, в дом посыпались. Ремонт, конечно, у меня 40 лет, представьте себе, прожить. Я сделал в доме, в квартире ничего не надо было уже делать. Представьте себе, жить в квартире, в которой ничего не надо делать. И в течение одной секунды все это пошло прахом. Вот эта квартира трехкомнатная на первом этаже. Смотрите сюда. Это центр взрыва. Вот здесь вот. Да. Там кухня. говорили, что газ взорвался на кухне там. Вот здесь вот присыпали. Яма добрена, добренная яма была. Представьте себе, кухня где? На той стороне он выходит туда. Бьет. А взрыв здесь. Тут кто-то поработал, не иначе. Кто-то поработал здесь. Понимаете? А результаты расследования что принесли? Вообще? Никто не расследовал. Сразу пришли и сказали, дал показания житель первой квартиры, третьей квартиры, что он поссорился с женой и сам взорвал. Ну это чушь. Представьте себе, женщина сидела на втором этаже, вот здесь вот, она не заходила сюда никогда в эту комнату. Здесь компьютер стоял, и кто-то с одноклассником ей позвонил, что давай поговорим, подойди. И она зашла в эту комнату. Она побыла здесь ровно пять минут. И упала вместе с перекрытием второго этажа, с перекрытием первого этажа, упала в подвал. Ее с подвала вытянули. Мертвую, придавленную плитами. У меня с 25 на 26 ночевала внучка. И хотела остаться с 26 на 27. И сын младший пришел, Вероника, пошли домой. Да я буду у бабушки, у дедушки еще. Нет, пошли домой. И он забрал ее. И в этой комнате, где она спала, трехстворчатая рама падает. Супруга в эту ночь спала. Она перед этим с ней была в самой угловой комнате. Падает трехстворчатая рама на супругу. Не дай бог, дитя было четырехлетнее там.